Хочу сделать таких вот 10 причин, 10 таких пунктов, моментов, на которые нужно обратить внимание всем, кто собрался замуж за иностранца, а особенно замуж за турка. Многие вещи были испытанием. Менталитеты разные, но должны быть одинаковые ценности. Например, я 10 лет в браке, я считаю, что я счастлива замужем, и мне хорошо, и моему мужу хорошо. Берем это всюду по чуть-чуть и создаем что-то уникальное, что-то свое. Переезд, иммиграция – это выстраивание заново, практически узнавание себя в том числе. Турками, это с ними прям очень важный момент, потому что у них вот это бакалым, иншалла. Хорошие мужчины турки, которые семейные, которые действительно серьезно настроены, они пытаются максимально окружить, они на эту заботу, знаете, как прикорм сейчас можно говорить, то есть они как бы на это падки попадают, и в итоге в новой стране вы можете оказаться, что вы абсолютно несчастливы, вы живете не своей жизнью. Был сложен такой внутренний процесс, потому что в моей семье все живут в разрознь. Должны познакомиться с семьей мужа не просто как «Здравствуйте, привет, привет, классно», вот такие класс, open-minded, то есть быть гибким. Как у нас, в общем, в нашем менталитете принято, да, отдать все, а потом такие «Ой, что меня не любят». А турки, дети, они растут в пространстве, когда им не говорят «нет». Они там могут эмоциональность, гневливость и такое красочное выражение ему. Это потребность, для него это привычка, которую тоже придется ломать. Я помню, что у нас был, например, с моим супругом очень важный разговор. Я говорю, не один момент, который тебе нужно перестроить и что-то вот в себе там поломать и как-то переделать, а представь, а мне нужно переделать все. Привет, дорогие друзья! С вами Ева из Бодрума. Мы с вами находимся в моем любимом месте Аспат. И сегодня будет такое девичье, очень такое душевное, неторопливое видео о том, что нужно знать, к чему нужно быть готовой, если вы собрались замуж за иностранца. Замуж за турка в моем случае. Но я думаю, что этот опыт, эту информацию можно использовать, собственно, для любой другой страны. Вот. Я замужем уже в Турции почти 10 лет. И мне есть чем поделиться. Вы знаете, что у меня есть своя школа счастья, я мастерики, я очень много работала с женщинами, поэтому это накопленный опыт не только мой, но и всех женщин, с которыми я работала и общалась. Сегодня видео, знаете, таким будет внезапным. Я приехала, вот вы даже видите, я сейчас в спортивной форме, у меня новое хобби, новое увлечение, я пришла на занятие чигонг, он называется в Турции цигун. Когда-то очень давно, лет 20, я в Москве этим занималась. Вот. И не зря, наверное, сегодня, вот именно так вот после спорта, в таком, знаете, полумедитативном состоянии, мне захотелось записать это видео неторопливо. Потому что, если вы собрались замуж за иностранца, самое худшее, что может быть в этом деле, это спешка. На самом деле это так. И вам кажется, что страсти, эмоции в начале, это действительно очень важно, это действительно мотивирует, это такой, знаете, важный вектор в движении, в соединении двух сердец. Но очень важно оставаться все-таки в равновешенном, осознанном, спокойном состоянии. Поэтому, наверное, вот сегодня вот такое спокойное, медитативное будет видео. Давайте по порядку. Значит, я хочу сделать таких вот 10 причин, 10 таких пунктов, моментов, на которые нужно обратить внимание всем, кто собрался замуж за иностранца, а особенно замуж за турка. Поехали. Значит, первое, что, мне кажется, просто самое главное, что нужно вот женщинам, которые решили выйти замуж за иностранца, первое, что вам нужно, вы знаете, знать про себя, к чему нужно быть готовой, вам нужно стать, прежде чем выходить замуж, это в принципе, а за иностранца особенно, вам нужно стать самодостаточной личностью. Вы должны понять, что вы останетесь где-то очень далеко, в какой-то стране, где будет совсем все по-другому, будет другой уклад. И даже, например, вот я человек такой, я можно сказать, человек мира, даже для меня, человека мира, многие вещи были испытанием, особенно первые годы, наверное, 3-5 лет. Это такой срок, который действительно требует очень больших внутренних усилий, большой внутренней работы, и вам нужно быть к этому готовым. Поэтому первое, что нужно сделать, это быть очень самодостаточным человеком. Человеком, который может находиться в одиночестве, который уже разобрался с собой, узнал себя, познакомился с собой, который точно знает, как с ним можно, как с ним нельзя, чего он хочет, чего он не хочет. То есть быть человеком, который разобрался с собой, полюбил себя, узнал себя. Я, в принципе, считаю, что вообще люди должны жениться, выходить замуж, которые уже, знаете, повзрослели. То есть они разобрались с собой, не знаю, чего они хотят, кто они, чего они хотят от партнера.
А в межнациональных браках это крайне важно, потому что, вы понимаете, вы делаете этот шаг, очень многие переезжают и бросают все. Даже если вы, понимаете, у вас есть какой-то план отступления, все равно это достаточно стрессовый момент переезда из одной страны в другую. Поэтому самодостаточность, то есть знание, кто вы, что вы, какая-то у вас есть профессия, какие-то у вас есть интересы, хобби, то есть все это очень важно. Это, вы знаете, как я вот села записывать видео, поставила камеру, тут вроде как хороший свет, и, видите, постоянно ходят люди. Вот это то, что будет происходить с вами в новом браке. То есть вам нужно будет параллельно сконцентрироваться на своих отношениях, на браке, как-то держать себя в равновесии, да, оставаться в, как сказать, в новых реалиях, выстраивать заново свою личность, потому что, поверьте, переезд, иммиграция – это выстраивание заново, практически узнавание себя в том числе. А параллельно у вас будет на фоне происходить много разных событий. У вас будут какие-то финансовые сложности, эмоциональные сложности, здоровье, родственники мужа и много разных других моментов, с которыми нужно будет как бы нужно будет как бы справляться. Поэтому для того, чтобы все-таки переехать и через 2-3 года все-таки не развестись, потому что у вас просто не хватит сил вывозить это все, очень советую, прежде чем выходить замуж, действительно, знаете, уже как-то вот разобраться с собой. Это очень важно. Вот это первый пункт, я считаю, самодостаточность. Вот. Дальше поехали. Второй пункт. Вы знаете, я думаю, что очень важно женщинам, если вы собрались замуж за границу, быть, в принципе, человеком таким open-minded, то есть быть гибким, быть человеком, способным подстраиваться, и вообще у вас должно быть желание узнавать что-то новое, потому что если вы достаточно такой закостенелый человек с какими-то принципами, который, вы знаете, это будет до последнего держаться в своей оболочке, и ему будет очень сложно подстраиваться под что-то новое, то для вас это будет очень сильным испытанием. Поэтому я вообще считаю, что переезд, например, в Турцию – это вообще колоссальная школа для женщин, у которых низкая самооценка, которые не умеют отстаивать свои границы, потому что испытания на это будут происходить у вас просто постоянно, ежедневно, в отношениях с мужем, в отношениях с окружающими. То есть для нас, девочек, воспитанных в постсоветском обществе, в советском, постсоветском, да, когда нас не хвалили, не любили, и мы боимся лишний раз сказать «нет» и так далее, всегда подстраиваемся, синдром хорошей девочки, синдром отличницы, вот это вот все здесь, в этих реалиях, например, конкретно в Турции, может просто завести вас в тупик, и в один момент вы можете, вот живя вот, в общем-то, привычным образом жизни, но уже в новой стране, вы можете оказаться, что вы абсолютно несчастливы, вы живете не своей жизнью, и ваши уже границы, все вы выстроили в жизни так, что вам очень сильно некомфортно. Поэтому, когда вы переезжаете в новую страну, нужно это учитывать. Вот. Поэтому гибкость, способность подстраиваться, но при этом не терять себя, это очень важный момент. И я знаю, что очень многие девушки на этом ломаются, потому что они в браке, в отношениях, они как бы, знаете, сначала сдают все. Ну, женщины вообще это свойственно, когда мы влюбляемся, все посвящать свою жизнь, все свои интересы, все посвящать мужчине, а потом в какой-то момент ты понимаешь, что, ой, я в какой-то позе зю, мне вообще все здесь неудобно, все мне не нравится. Поэтому, когда вы выходите замуж, даже как вы начинаете отношения, как вы встречаетесь, где вы встречаетесь, кто оплачивает типиски. В общем, все, это должно быть чрезвычайно, как бы, понимаете, все время сверяться с собой. Не на эмоциях идти вперед, вообще отдавать все, что у вас есть, да, как у нас, в общем, в нашем менталитете принято, да, отдать все, а потом такие, ой, что меня не любят, да. Поэтому здесь очень важно как бы и подстраиваться, и в то же время сохранять свое пространство, давать сразу понять, что вам нравится, что вам не нравится. Потому что многие женщины потом, правда, оказываются в ситуации, когда они просто заложники тех решений, которые они сами просто приняли неосознанно, и где они просто вовремя не сказали «нет» или неправильно выстроили отношения с мужем-то, с его родственниками, и вообще с окружением, вообще с обществом. Вот, поэтому это очень важный такой второй момент. Дальше поехали. Третий пункт. Вы знаете, я считаю, что это очень важный пункт. Это вот такая финансовая составляющая, потому что, ну, вы знаете, многие браки вообще по статистикам, они рушатся именно из-за финансовой стороны. Поэтому если вы переезжаете в Турцию, я считаю, что, ну, если вы там молоденькая девочка, например, там 20 там, с чем-то лет, например, или там, неважно, в 30 лет, да, очень важно понять, есть ли у вас все-таки какое-то уже образование, карьера, потому что я думаю, что все-таки, вот, пообщавшись с большим количеством женщин, выходить замуж за иностранца,
обязательно нужно продолжать совершенствоваться, работать, что-то изучать. То есть просто переехать и сесть и вообще ничего не делать — это очень плохая идея. Это действительно очень плохая идея, потому что, объясню почему, по нескольким причинам. Во-первых, как ни крути, жизнь такая штука, вы можете саксид в этих отношениях, вы можете нет, но у вас все равно должна быть какая-то своя опора внутренняя, чтобы вы не оставались в тех отношениях, которые вам не нравятся. Особенно это важно, если вы, вот, например, вышли замуж за турка, да, как в моем случае. И, конечно, в первую очередь мужчины, хорошие мужчины турки, которые семейные, которые действительно серьезно настроены, они пытаются максимально окружить женщин заботой. И я знаю, что многие женщины немножко так утопают в этом, когда их в детстве недолюбили, может быть, была непростая ситуация, и когда они получают такую большую порцию любви, то есть для нас, для славянских женщин, это очень большой поток любви, большой теплоты, которая, с одной стороны, у нее есть плюсы, это действительно очень приятно, это оттаивает сердца, это повышает самооценку очень многих женщин, они вылечивают многие свои травмы душевные, но с другой стороны, это делает их очень зависимыми, очень привыкшими вот к этой заботе, то есть вот они на эту заботу, знаете, как прикорм сейчас можно говорить, то есть они как бы на это падки попадают, и в итоге становятся немножко такими инфантильными и беспомощными, уже не могут ни свое дело какое-то начать, ни какие-то свои интересы проявлять. То есть это очень важно. То есть когда вы переезжаете за границу, иметь свои интересы, свой доход, потому что это первое, это ваша опора, это ваше, опять же, равенство в отношениях с партнером, потому что я уже объясняла много раз, мы переходим в век партнерства. Все зависимые отношения, где вот кто-то один много дает, другой получает, и нету обмена, такие отношения ходят. Поэтому отношения, где вкладываются оба, каждый делает максимум то, что может, то есть я могу это, ты можешь это, и мы взаимодополняем, мы партнеры. Вот, поэтому многие женщины сталкиваются с этой ситуацией, они когда переезжают, расслабляются, они начинают чувствовать себя как сыр в масле, такое чувство безопасности, комфорта, но на самом деле это на первом таком гормональном всплеске, цветочно-букетном периоде, это все классно, но потом начинается продолжительная, долгая жизнь, и поэтому если вы хотите быть счастливо, долго замужем и действительно выстраивать такие, знаете, прочные отношения с мужчиной, вы должны стать тоже интересной личностью здесь, неважно за границей, как вы будете это делать. Можете построить себе невероятную карьеру, как я, например, я достаточно неплохо здесь реализовалась, у меня была такая потребность в этом, да, вот, именно продолжить свою карьеру, потому что у меня был огромный накопленный опыт. Я до переезда сюда я работала уже почти 12-13 лет архитектором, и вот в Турцию уже почти 10 лет, поэтому огромный опыт. Вот, и мне нужно было, конечно, продолжать все свои накопленные знания, мне хотелось этой реализации. Вот, поэтому, если у вас нет конкретной профессии, должно быть хобби, то есть ищите что-то, что вам будет также приносить доход, потому что, вы сами знаете, в современном мире человеку, у которого есть свой доход, это деньги, это свобода, поэтому иметь хотя бы свой небольшой доход, возможность опереться на себя в случае, у вас, чтобы была всегда возможность выбора, быть человеком и не быть. Но это даже важно, понимаете, вот в браке, в любом браке, но когда ты выходишь замуж за иностранца, и когда ты можешь в любой момент остаться, вот в таком, в новом статусе, сингл таком, это очень важно. Вот, поэтому когда вы переезжаете за границу, первое, что многие делают девочки ошибки, это действительно вот забрасывают немножко лапки, так это все, и все, я тут это. Этого делать нельзя, потому что вы сами об этом немножко потом пожалеете, это будет потерянное время, поэтому развивайтесь, ходите на какие-то занятия. Вот у меня то йога, то у меня какой-то, вот у меня сейчас цигун, то у меня теннис, то и все что-то. Я говорю про хобби, я не говорю про свою, то есть у меня школа рейки, я вела консультации, я делала проекты, то есть это все должно быть в меру, чтобы это не мешало браку, но, поверьте, очень важно сохранять себя, все ваши интересы прошлые, все ваши привычки в новых реалиях, в новом браке, в новой стране. Дальше поехали. Следующий очень важный момент, когда вы переезжаете за границу и приезжаете, особенно это будет касаться сейчас Турции, вы должны познакомиться с семьей мужа не просто как «Здравствуйте, привет, классно, вы такие классные, мы классные, все классно, чай попили, что-то там это». Нет, вы должны посмотреть, как они общаются друг с другом, как они воспринимают вас, потому что в многих парах родители сразу не принимают, а девушка все верит, что когда-то примут. И поверьте, если этого принятия не произошло, то впоследствии, рано или поздно, все равно, это, знаете, как выстрелит эта пробка. То есть это или будет давить на него все время, на вас, то есть это будет, знаете, такой подтачивать все время ваши отношения. Поэтому очень важно, чтобы
или произошел такой контакт, чтобы у вас действительно сложились хорошие отношения, да, или второй вариант, это такой, знаете, абсолютно нейтралитет, то есть они живут своей жизнью, вы своей жизнью живете, да, для многих пар таких вот национальных это подходит, но здесь нужно учитывать момент, чтобы это действительно было в комфорт обоим сторонам, потому что вы знаете, что турецкие семьи, они, я помню, когда вот мы переезжали, я тоже на эту тему, у меня был сложный такой внутренний процесс, потому что в моей семье все живут разрозненно, в разных городах, все живут своей жизнью, дай бог, что там пару раз в год встретиться. Вы представляете, вот мой менталитет, я всегда работала, у меня, собственно, на все остальное у меня времени не было. Вот, а здесь, то есть, например, там мой супруг, он встречался с родителями 2, 3, 4, 5 раз в неделю, иногда каждый день, вот, по каким-то делам, там, по работе, просто они вместе позавтракать, вместе поужинать, то есть это его норма жизни, и это неплохо, не хорошо, это их жизнь, это их традиции, которые нужно принять. Соответственно, когда я появилась в его жизни, начал меняться уклад. И я видела, что для меня, например, сложно ездить к другим людям, для меня еще пока посторонним, там, 3, 4, 5 раз в неделю, постоянно, да, и вот такое. А для него это потребность, для него это привычка, которую тоже придется ломать. И я помню, что у нас был, например, с моим супругом очень важный разговор. Я говорю, ты понимаешь, что я, например, вот с моей стороны, да, то есть для тебя это сложный момент, который тебе нужно перестроить, но это может быть, пожалуй, чуть ли не один момент, который тебе нужно перестроить, и что-то вот в себе там поломать и как-то переделать. А представь, а мне нужно переделать все. Язык, еда, культура, аура, которую ты ощущаешь вокруг, карьера, друзья, погода, это до бесконечности. То есть мне пришлось подстраиваться практически под все. То есть первые годы жизни женщина, которая вышла замуж, они достаточно очень такие, знаете, нагрузка большая. Поэтому я считаю, что вот в первые годы жизни, когда вы только начинаете жить за границей, у вас новый муж, я думаю, что все-таки в данном случае точно не стоит торопиться с детьми, потому что вам все-таки нужно перетереться, узнать о себе. Потому что я знаю очень много пар, которые прям в первый год, например, они и начали жить вместе, и это новая страна, и новый язык, есть какие-то еще и языковые барьеры, да, потому что со временем пара такая интернационально набирает какие-то свои слова, какие-то свои привычки, какой-то свой диалект, да. А вначале это очень сложно. Представляете, такая нагрузка, вам нужно подстраиваться под все. И плюс еще, допустим, вы рожаете ребенка. То есть это такая невероятная нагрузка. И хорошо, если в таких парах, допустим, есть абсолютно нет никаких проблем с финансами. Но зачастую, вот я знаю, пары, это редко, когда нету абсолютно никаких проблем с финансами. В основном они всегда есть, и это становится камнем преткновения, потому что иностранка – это ну, как бы содержание в хорошем смысле, да, то есть в этом смысле жена иностранки, оно, конечно же, сложнее и дороже. У нас много потребностей, мы как-то привыкли, особенно девушки, которые сами зарабатывают. Вот поэтому этот момент обязательно учитывайте, знакомьтесь с семьей супруга, смотрите на их традиции, смотрите, как они на вас реагируют, оговаривайте заранее, как вы будете встречаться, как вы видите эту жизнь, потому что я знаю, что вот просто, наверное, 90%, 95%, наверное, 99% девушек, с которыми я общалась, у всех так или иначе возникала сложность, и вот с выстраиванием гармонии во взаимоотношениях с родителями супруга, с частотой визитов, как проводить время и так далее. Поэтому обратите на этот момент, чтобы для вас это не оказалось сюрпризом. Потому что некоторые девушки, ну есть такие, да, у которых, например, вот они, может быть, не были, знаете, такими слишком скажем так, привычными жить в одиночестве, и у них тоже в семье все сами собирались и постоянно, и для них это становится нормой, они легко в это врываются. Но девушки, которые, например, вот жили одна, много работали, например, как я, да, для вас это может быть нюансом таким, который нелегко, это нелегко решить, потому что, поверьте, в семье такой уклад в турецкой семье, когда все вместе, все заодно, там по часу, по 2 часа они могут созваниваться каждый день, общаться, и даже не можешь понять, что же они там такое могут обсуждать каждый день. Но это так, у них такой менталитет, у них такие традиции. Поэтому это нужно уважать, это нужно принимать и находить свою форму такую, знаете, взаимодействия именно в вашей паре. Вот. Особенно если у вас, например, там покрытый, консервативная семья у вашего мужа, это очень важный момент. И вы знаете, даже такая вот современная светская, скажем так, семья, какая бы она ни была современная,
Но если это в Турции, все равно вот этот момент постоянного вместе провождения, отсутствие, знаете, таких вот границ, как мы привыкли в наших семьях, да, в нашей стране. Это очень важный нюанс, обратите на это внимание, потому что, опять же, я скажу, это очень такой вот момент, помимо финансов, да, вот это тоже такой момент, когда очень многие семьи, да, вот спотыкаются об этом, особенно если вот в Турции же очень, знаете, такая преемственность, то есть сын занимается часто делом, которое занимается отец, или финансово зависит. Поэтому если ваш супруг, например, финансово зависит от вашего, например, там, от своих семьи, от своих родителей, основной финансовый поток идет у него оттуда, например, то он не сможет сказать им нет. Он будет делать все, как они будут ему говорить. Поэтому так или иначе вы можете оказаться в ситуации, когда вы точно такой же заложник, как родители будут говорить, так вы будете делать. Поэтому я вообще считаю, что молодые семья, они должны жить отдельно максимально, выстраивать свое пространство, уже, знаете, оставляя все травмы и все привычки и так далее, все это позади, потому что в любом случае мы идем все вперед, и даже вот вы понимаете, что у мужчин и у женщин они встречаются, у них там родовые программы, стереотипы, все эти установки, которые зачастую просто уже не клеются, и они вот встречаются, эти два мира, в которых есть какие-то вот, скажем так, не всегда очень верные установки для выстраивания отношений, потому что, ну, если посмотреть на опыт наших родителей, я думаю, что редкие, просто единичные случаи, когда человек может сказать: о, я хочу, как у моих родителей. Это редкие, это чудесные случаи, когда так происходило. В основном мы идем от обратного. Я так не хочу, а я хочу. Вот у меня там мама все время дома, я хочу, чтобы жена была у меня такая творческая, активная, такая деловая. Например, вот как у нас было в моем случае. Вот. Это вот следующий такой пункт в плане семьи, отношений. Это касается религиозности и традиций. То есть обратите на это внимание. Это просто очень важно, потому что это или как камень подтачивает с самого начала отношения, или вы можете долго встречаться, а потом оказаться, что он не может на вас жениться, потому что родители не поддерживают эту историю. То есть они как бы так еще встречаться с иностранкой или с девушкой немножко другого склада, религии и так далее. Они могут еще на это как-то пойти, но чтобы жениться, чтобы эта часть осталась в семье, они могут сказать нет. Поэтому смотрите на это, обязательно обращайте на это внимание, это очень-очень важно. Дальше поехали. Еще вот поговорим тоже про финансовую сторону, про начало отношений, это очень важно. Когда вы начинаете отношения, я знаю, что наши многие девушки, они начинают как-то тоже вкладываться. Например, там, давай встретимся, я куплю себе билет, я сама прилечу. Во-первых, дорогие мои девчата, вы не забывайте, что особенно это в Турции очень важно. То есть не гора идет к Магомеду, да, а Магомед горе. Поэтому, если с вами знакомится какой-то мужчина, неважно как там, вы где-то на курорте, на сайте, где-то в поездке, неважно, это абсолютно неважно. В общем, если вы знакомитесь с мужчиной, пусть он к вам приезжает, пусть он покупает билет, организовывает поездку, организовывает вам время, пространство. То есть надо, чтобы мужчина привыкал, то есть если он действительно серьезно настроен, то, поверьте, его жизнь первые несколько лет будет, собственно, посвящена вам, помогать вам адаптироваться вместе, финансово вас обеспечивать, потому что, редкая иностранка, особенно в Турции найти работу женщине, иностранке без языка, это практически, 0 вариантов. Может быть, там какие-то мастера маникюра, там бровисты, какие-то, может быть, йога-тичеры, вот какая-то такая работа, которая, не касается там врачей, юристов, там архитекторов, это у меня счастливый случай, я просто долбила в точку, поэтому у меня немножко с этим делом все-таки получилось. Я попала в очень хороший проект, и Маслак Каркаки, я вам рассказывала, торговый центр, это был первый проект, который я делала в Турции. То есть это просто, вы знаете, лак, и, наверное, мой большой опыт, то есть у меня было огромное портфолио, которое впечатляет, и поэтому, наверное, это сработало. Но я это к тому говорю, что большая нагрузка вашего мужчины будет ложиться в любом случае, особенно финансово. Поэтому пусть он вначале сразу же показывает свои реальные способности, на что он способен, на что нет, и вы должны тоже понимать уровень жизни, который вы, скажем так, будет у вас дальше за границей, потому что, опять же, я говорю, что вы не сильно сможете там как-то помогать финансово, вносить свою лепту, как у нас, например, там принято, да, там, напополам, или что-то еще такое, да, то здесь это не идет, да, и, в принципе, вы знаете, уважающий себя мужчина, хорошо воспитанный в Турции, он, собственно, не позволит вам
вносить какую-то такую лепту и, ну, как-то, вы знаете, обеспечивать семью. Вот. Поэтому смотрите, чтобы изначально смотрите, давайте возможность вашему мужчине проявиться, ухаживать за вами, покупать билеты, приезжать к вам. То есть инициатива должна исходить обязательно от него. Это очень-очень важно. Вот. Во-первых, это покажет серьезность его намерений. Вы сможете так познакомиться, потому что у нас там привыкли все равно женщин более инициативные у нас в нашем менталитете, или как-то даже там 50-50, да. Здесь инициатива, она не очень так одобряется, и она, скажем так, гасит в мужчине все чувства в турецких мужчинах. Поэтому очень нужно быть с этим аккуратным, внимательным, чтобы вы, скажем так, не попали в просак. Вот. Поэтому пусть он приезжает, покупает билеты к вам, ухаживает за вами. Не спешите сразу там переезжать. Путешествуйте, общайтесь, знакомьтесь, слушайте музыку, ходите в кино, проживайте какие-то вместе совместные опыты. Вот, и уже тогда только принимайте решение о переезде. То есть сначала переехать, знаете, как многие сначала переезжают, живут, начинают вот жить гражданским браком, что в Турции, в принципе, я здесь считаю, делать просто нельзя, запрещено. То есть забудьте просто, вот гражданский брак просто забудьте. То есть если вы приезжаете замуж за иностранца, вы собираетесь жить гражданским браком, ну, если вы настроены, почему говорю забудьте? Ну, то есть, может быть, для вас это окей, как временный такой, но если вы хотите долгую семью, крепкую, да, где мужчина будет мужчиной, вы будете женщиной, и каждый будет занимать свою роль, и вы будете такими, знаете, равноценными партнерами, уважающими друг друга, то тогда я советую вам все-таки сначала дождаться все-таки предложения, вот, и серьезности на берег мужчины, предложения, даты свадьбы, и тогда уже переезжать, потому что многие девчонки влюбляются, все, влюбились, классно, поехали, переезжаем, начинаем жить вместе, а потом что, начинается притирка, а притирка что это? Притирка это каждую неделю собираешь чемодан в Турции, это, знаете, каждая девушка, которая приехала в Турцию, чтобы она тут не собирала чемоданы, собирают все чемоданы, и я собирала, и все собирали чемоданы, и все, ухожу, все уже сегодня просто не можешь, потому что я говорю, язык, еда, культура, ты один, ты расстался со своими всеми привычками, с карьерой, с работой, все, у тебя просто, ты как будто бы ты обнулился просто, да, то есть это очень сложно. Плюс тебе нужно еще выстраивать отношения с человеком, с мужчиной, который пока новый в твоей жизни, как бы он ни был любим и как бы к тебе не лежало сердце. Все равно это новый человек с новыми привычками, под которым нужно постраиваться. Вот, поэтому это вот такой очень важный нюанс. Дайте мужчинам ухаживать, дайте им возможность предлагать вам руку и сердце, и тогда уже решайтесь на переезд. Это очень-очень-очень важно. Сохраните себе нервы, здоровье и деньги, в том числе, потому что если вы так вот переезжаете, и говорите, да не, я сама себе сейчас билет куплю, сейчас приедем, давай будем жить, еще девушки там, давай 50 на 50 снимать квартиру, вот, и такие, как дормитори, как сожители такие, вот, и, ну, как бы для мужчины это для турецкого означает, что, ну, как бы, ну, окей, вот, ну, вы можете сказать, ну, мы же тогда можем долго встречаться, мужчины турецкие, которые действительно настроены серьезно, которые хотят жениться, они предложения делают достаточно быстро, и, кстати говоря, может быть, даже быстрее, чем вы к этому будете готовы, вот, поэтому вы можете принять это предложение, но продолжать пока еще встречаться, там, летать друг к другу, какие-то переезды, поездки совместить, присматриваться, продолжать еще как бы узнавать друг друга. Это очень важно. Поэтому, если вы хотите счастливо выйти замуж, спешка здесь не к лицу, особенно когда вы выходите замуж за иностранца, потому что вот это отмотать назад будет гораздо сложнее, чем если бы вы просто в соседний подъезд переехали. Вот. Дальше поехали. Следующий пункт, я считаю, что он просто невероятно важный. Это, вы знаете, это вот любовь к себе. Для женщин, ну это вообще просто, знаете, это ремеди, это лекарство от всего. Так вот это вот любовь к себе, если ты замужем за турком, это просто очень важно. То есть уметь оберегать свои границы, свои интересы, уметь говорить «нет», знать, что ты любишь, и делать именно это, знать, что ты не любишь, и соглашаться на это. Как бы, скажем так, тебя мягко не втягивали какими-то там манипуляциями, какими-то интересами, ну, какими-то вещами, да, там, в то, что, может быть, тебе даже и не нравится. Поэтому я считаю, что женщина, которая любит себя, она, в принципе, в браке будет счастлива, как бы, ну, если она правильно себя ведет. Почему именно вот замужем за туркой я акцентирую, любовь к себе очень важна. И если, допустим, у вас ее нету, то, поверьте, вам это замужество
поможет поднатаскать это, скажем так, это будет хороший урок. Потому что турки, дети, они растут в пространстве, когда им не говорят «нет». Они там могут прыгать на столах, они могут скакать, орать. Их никто замечания не сделает. То есть, в принципе, в Турции критики, если вы посмотрите вокруг на дорогах, да, даже, например, ты едешь на дороге, тебя там кто-то подрезал или очень плохо на дороге подвел, и ты там ему, допустим, посигналил. Если вы думаете, что этот человек там моргнет, извинится или как-то про себя хотя бы извинится, этого не будет. Он в ответ посигналит еще сильнее, понимаете? И так во всем. То есть какое-то сделать замечание, поправить, это, скорее всего, тебя просто пошлют. Потому что с детства они так воспитаны, то есть, что их очень любят, они все делают правильно, они молодцы, то есть они к критике, к каким-то правкам, они относятся очень болезненно, очень. А мы как? А мы наоборот. Мы как, да, все, мы сразу, ой, нельзя, там, мама наругает, мама плохо. То есть мы воспитаны в такой дрессуре конкретной, да, то есть такой постсоветской, советской, когда нужно быть все время хорошим, это нельзя, то нельзя, то нельзя, что, не дай бог маму не расстроить. А здесь они в попочку целуют, а мальчиков и девочек так вообще, девочки принцесски, а мальчики такие, эти маленькие султаны я называю, то есть у них действительно вот они такие не воспитывают их султаном, да, то есть мой султан, там, моя любовь там, и так далее. То есть они залюбленные, и, соответственно, когда сталкиваетесь, представляете, вот, например, вот ваш муж такой турок, он такой залюбленный, вот, а вы с такой немножко не до конца долюбленный ребенок, допустим, с низкой самооценкой, соответственно, вот, и эти два мира встыкаются, то, соответственно, вас просто будут, этот человек, подавлять. Поэтому любовь к себе очень важна именно замужем за турком, потому что тогда вы сможете сохранить себя, у вас будет уважение к себе, любовь к себе, вы сможете отстаивать свои границы, что очень просто важно в Турции. Ну, наверное, я не знаю, девушки, которые мне... Почему я постоянно об этом говорю? Потому что это так. Потому что для нас это вот это нарушение наших границ все происходит. Беспардонные вопросы. Я знаю, что у многих... к тебе приходят в гости, когда ты этого не ожидаешь. И много-много-много всего. То есть в твою жизнь постоянно вторгаются, ты не можешь сказать нет, и тебе постоянно от этого дискомфортно. То есть ладно, если тебе это нравилось, а так тебе это постоянно дискомфортно, допустим, да. Вот. У меня это, я в самом начале это пресекла, потому что вот у меня там пару раз такое было, сказала, как бы нет, мне это не нравится. И все, и как бы тема закрылась. Но я знаю, что многие пытаются оставаться такими хорошими, такая хорошая девочка, да, вот, ну ничего, ну это не так. Но потом вы, когда это будете делать из дня за день, неделя за неделей, год за годом, то вы в какой-то момент поймете, что просто вы паникаете, потому что вы делаете что-то против себя, против своей души. Поэтому любовь к себе – это крайне важно. Вот, поэтому вам поверьте, если у вас муж из такой семьи благополучный, если его родители очень любили, да, то вам будет много чему у него поучиться. Вот. Дальше поехали. Следующий очень важный момент, это, в принципе, важно для любого брака, но для брака с иностранцем это просто категорически важно. То есть в браке с иностранцем у вас, естественно, будет разный менталитет, разные привычки, разный уклад. Там, в его семье, даже на такой мелочи, в его семье, например, там, с утра просыпались, а сразу завтракали. А в вашей семье вставали, выпивали стакан воды, делали зарядку, делали приветствие солнцу, ну, условно говоря. То есть это будет касаться любых мелочей, то есть, например, или вы там по воскресеньям с утра у вас такой на спорт, на прогулку, а в его семье это вся семья, турецкий завтрак, такое турецкое обжорство, такие вот эти посиделки, и все дома, а вам активности куда-то гулять и так далее. Это все разность менталитетов, здесь будет притирка, тут уже как вы сможете, да как вы притретесь. Но я что хочу сказать. Что очень важно, менталитеты разные, но должны быть одинаковые ценности. Вы должны верить в одни и те же вещи. У вас должны быть по жизни, очень важно для замужества с иностранцем, потому что это вас будет объединять. То есть если у вас основные жизненные ценности и принципы о добре, о зле, о верности, о том, какие должны быть отношения между мужчиной и женщиной, как воспитывать детей и так далее, основные такие, знаете, глобальные принципы, если они у вас будут различаться, то вам будет крайне сложно выстраивать отношения. Поэтому я считаю, что в принципе нужно выходить за человека, который разделяет твои ценности. Это очень важно. А в браке за иностранцем, это, знаете, это основной скрепляющий будет у вас элемент. Потому что все, что будет в вашем браке, оно будет в основном у вас это будет разное. И поэтому в моем случае, почему, например, я 10 лет в браке, я считаю, что я счастлива замужем, и мне хорошо, и моему мужу хорошо. Потому что у меня есть свои разности, Они есть и сильные, и слабые стороны, да. И вот мы вместо того, чтобы биться вот так вот об эти стороны, мы вот так вот делаем и соединяемся. То есть что-то у меня есть хорошее, что-то у него есть хорошее, что в его культуре и привычках есть хорошее, что-то во мне.
берем отовсюду по чуть-чуть и создаем что-то уникальное, что-то свое. Потому что, ну, в браках, например, с человеком, который с твоей же страны и города, да, это точно так же работает, но просто это не так сильно, понимаете, различается, когда это разный менталитет, разные привычки, разный уклад, который там был, допустим, там, я замуж вышла в 30 лет, а это уже был такой взрослый человек с накопленным таким опытом, и он точно так же. Поэтому это очень важно, вот сверяйтесь, общайтесь, когда вы только знакомитесь, не прыгайте сразу в постель, я вас умоляю, потому что этих прыжков в постель у вас получается сразу же незапланированные дети, которые просто вас толкают прыгать в барак, к которому вы еще не готовы. Поэтому обязательно, ребята, первое, девчонки, нужно общаться, узнавать, что он любит, где он как живет, что он делает, как он к этому относится. Я помню, когда мы с мужем друг к другу так вот летали же, да, периодически, у нас была традиция, мы там 2 или 3 раза в неделю мы выбирали какой-то очень глубокий, интересный фильм и вместе смотрели онлайн, прям звонили друг другу, онлайн разговаривали и параллельно смотрели фильм. Он смотрит этот фильм, и я, и мы параллельно смотрели какие-то фильмы, обсуждали, то есть узнавали мнение друг друга, это было очень важно. Возьмите, кстати, себе на заветку, если это нет. Вот у нас это родилось в нашей паре, потому что, ну, там был какой-то период, там, допустим, полгода, например, да, и мы отношения на расстоянии, конечно, там, когда я могла там раз, 2, 3 раза в неделю, мы обычно точно встречались, это устраивали. Чаще я прилетала, потому что как раз был 15-й год, и там случилось, Турция закрыла, Турция и Россия, то есть нельзя уже безвизово было летать, поэтому как вторую часть нашего срока я уже больше летала. Вот. Часто мы летали в какие-то другие страны. Это тоже путешествия тоже очень много, кстати, добавляют такие отношения, поэтому путешествуйте вместе, это открывает вам личность с другой стороны. Вот, поэтому вам обязательно нужно путешествовать вместе, пожить на вашей территории, на его территории, в разной стране, потому что вы этого никогда просто не поверите, но всегда, вот, например, я на Украине – это один человек, я в Турции – это другой человек. Но это не так контрастно, как, например, вот турки. Турки у себя в стране и турки за границей – это два разных таких человека. Ну, не знаю, напишите в комментариях, у кого есть такие наблюдения, это действительно так, поэтому обязательно посмотрите, как ваш муж, как ваш жених, там, молодой человек, турок, как он общается с друзьями, встретитесь с ним обязательно. Посмотрите его в такой семье, там, не знаю, может быть, сходите на работу. Я, например, была у мужа сейчас на работе, мне это тоже было интересно, как он там общается, как он себя ведет. Это все объясняет, потому что вам нужно в короткий срок узнать о человеке максимум. И желательно не просто там с каких-то ресторанных, каких-то там прогулочных, а жизненных обстоятельств, как человек реагирует, как он общается, как он относится к другим людям. Это все очень-очень важно, поэтому вот этот момент себе возьмите обязательно заметку, то есть не прям понятно, что страсти, эмоции, все это новое, все это классно, но этот гормональный такой букетный, конфетно-букетный период, он закончится, и вам придется жить с человеком, который должен желательно действительно очень глубоко разделять ваши ценности духовные, вообще общечеловеческие и так далее. Это очень важно, то есть вектор у вас должен быть обязательно один. Следующий такой момент, следующая причина, которую нужно обязательно обратить внимание, это касается, опять же, всех мужчин, но с турками, это с ними прям очень важный момент, потому что у них вот это бакалым, иншалла, то есть посмотрим, да-да, а потом все немножко не так. Поэтому обязательно смотрите, чтобы что-то сказал, пообещал, сделал. В самом начале отношений сказал, что приедет, сказал, что позвонит, или там как он заботится, что-то помогает, да, то есть смотрите, чтобы действительно это было, скажем так, ну, во-первых, искренне вы понимали, что это не просто для того, чтобы там затащить вас в постели, как-то втянуть вас в отношения, потому что вы же, ну, не понимаете, замуж-то вас в итоге позовут, и отношения человек настроен серьезно, потому что, ну, турки, вы знаете, они со славянками любят играться в эти игры, и вам нужно быть, как бы, действительно осторожны с этим моментом, потому что вы можете влюбиться в по уши, а для человека это просто очередная интрижка. Вот. А так как турки умеют располагать, окружать заботой, и вы будете действительно чувствовать себя просто как такой принцессочкой, а для вас это будет что-то эксклюзивное, но на самом деле для турецкого мужчины это что-то обычное, он так со всеми себя ведет, например. То есть они, вы знаете, они даже, например, джаным, ашкым, они всем говорят, они даже в продуктовом магазине могут сказать джаным, ашкым, да, там, любимый, дорогой и так далее. А у нас что, любимый, дорогой, это что-то очень важное, понимаете, это что-то мы уже вкладываем в этом какой-то смысл. Мы продавцу не скажем, там, любимый, подай мне газировочки, там, например, да, то есть это, ну, условно говоря. То есть вы должны это понимать, что разная просто чувствительность, разное отношение, важное, скажем так, смысл мы вкладываем в слова. Мы вообще так воспитаны, что там, что у нас там,
слово там дороже золота, да, и так далее, то есть сказал, сделал, там все это, да, вот, а тут как бы, ну, сказал, ну, как бы не сказал, поэтому, если вы действительно хотите счастливо выйти замуж, смотрите, чтобы изначально это был человек ответственный, на которого можно опереться, и это был действительно тот мужчина-турок, который воспитан, как бы, знаете, в нравственности, который отвечает за свои слова, потому что очень многие просто говорят спагетти, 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 как итальянцы, вот, а потом, в общем-то, такая череда разочарований. Поэтому следите, сказал, сделал. Это касается, в принципе, всех мужчин, любого человека, я считаю, не будем даже на гендеры разделять, но как бы мужчина, потому что, почему я акцентирую на это, потому что вам придется опереться на этого человека и переехать в другую страну и доверить практически свою судьбу, свою жизнь, да, в руки другого человека, потому что вначале, я считаю, что женщина, когда приезжает она за границу, да, она все равно как такой беспомощный птенчик, адаптация, все эти эмоции, все по-новому, это очень глобальная, на самом деле, перестройка, и чем, там, может быть, там, в возрасте 22 лет это не так будет казаться, но если вам 30, 35, 40 и так далее, неважно, это уже будет затрагивать глубинные ваши, знаете, такие внутренние процессы и перестройки, поэтому с вами рядом должен быть человек, на которого вы сможете положиться, который будет вас обязательно понимать. И, наверное, вы знаете, хочу завершить это видео такой вот следующей, наверное, самой такой острой, болезненной темой проблемы. Это эмоциональность, гневливость и такое красочное выражение эмоций, которые есть у турков. Это их национальная черта, но нам с нашим менталитетом это дается крайне сложно. То есть мы привыкли, если есть какая-то проблема, особенно наши славянские женщины, это как-то обсуждать, давай спокойно посидим на кухне, поговорим, обсудим и так далее. Да? То есть это все поговорить. Практически для большинства турков, не буду обобщать, есть, конечно, какие-то исключения, но для них это очень сложно, вот эти все разговоры, они так не воспитаны, они к этому не привыкши, поэтому, скорее всего, они, когда какой-то есть конфликт, в большинстве своем случаев, они реагируют ярко, вспышки, то есть у них две крайности. Вы знаете, что в Турции для того, чтобы собственно, себя уберечь, да, это нужно впасть в состояние жертвы. У нас это не модно, у нас это, скажем так, неприлично, но в Турции так это работает. То есть, если хочешь, чтобы на тебя не нападали, все тебе помогли, нужно вот, в общем, немножко такой в жертву, страдалец, меня обидели и так далее, да. То есть, а мы девушки гордые, воспитанные в наших странах нашими родителями, поэтому у нас такой немножко гордый характер, у нас нельзя, знаете, вот как-то там сильно это подавлять и так далее. А для турков это очень сложно, потому что все-таки их женщины, с одной стороны, у них, конечно, свою любовь к себе, такое уважение, но они более могут подстраиваться, а у нас такой, знаете, стержень, характер все-таки у славянских девушек. Вот, и здесь может найти коса на камень, и это очень важный нюанс. Когда вы начинаете только выстраивать отношения, смотрите, как у вас происходят первые ссоры. Что делаете вы, что делаете он. Потому что наши девушки зачастую что делают? Они начинают обижаться, надувать губки, плакать, говорить, ты такой-сякой плохой. Там, условно говоря, ты меня так обидел. Скорее всего, зачастую мужчина турецкий что будет говорить, если он там извиниться, это окей, что сложно, опять же, в силу их воспитания, да сразу же, скорее всего, он скажет, да ты сама там виновата, или что такое, то есть вспышка будет. То есть так, как я объясняла на дороге, то есть они нарушили, человек сам, который он там нарушил права, подрезал, так он тебя еще и сделает виноватым. Такая вот психология, такой менталитет совершенно по-другому, чем, это не очень такая здоровая история, да, я не буду сейчас это разбирать, я когда-то делала огромный эфир и рассказывала, вот это тиран, жертва, как это здесь все разыгрывается постоянно. Вот, в общем, вот это вот очень важный такой нюанс, и обратите внимание, как мужчина реагирует на небольшие конфликты, на ваши слезы, на ваши женские бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, как мы женщины любим там, не любим, наша такая природа, да, то есть у нас, когда что-то расстраивает, нам нужно выговориться, пожаловаться, чтобы мужчина, когда пожалел, дал какую-то опору, да. Там какие-то ПМС, как вы пережимаете с ним, да, то есть как он реагирует. Поэтому обязательно смотрите на его реакции. То есть если реакции очень бурные, с которыми вы не можете справиться, а они просто каждый вас до тряски, потому что знаю, что многие женщины просто, они не могут жить, их просто трясет, потому что там такие крики, маты, и они к этому просто непривычны. Он покричал, а завтра я тебя люблю, ашкем, моя любовь, и все такое, да. То есть вот эти вот качели эмоциональные, это, наверное, самое сложное испытание для славянских женщин замужем за турком. Это очень сложное испытание, и всех женщин, которых я знаю, для них это действительно было
потому что вот это поговорить, давай поговорим, давай разберемся, это практически не работает. Скорее всего, будет эмоциональная вспышка, поэтому учитесь. Ну, тут каждая пара будет находить для себя, но вам обязательно нужно обратить на это внимание, чтобы потом, когда вы уже переехали, будете жить с этим человеком, а он оказывается буйный, а он оказывается буйный, не способный договариваться, не умеющий признавать свои ошибки. Такой маленький мамин султанчик, вот, который всегда прав и который не готов вообще идти на какие-то компромиссы. Поэтому очень важный момент. И даже если он готов идти на компромиссы, даже если он такой хороший и действительно вот взаимодействует, именно проблема вот этого гнева, скажем так, anxious, вот этой вспыльчивости, она здесь стоит просто очень жестко, поэтому, наверное, вы видите в новостях какие-то вот эти ситуации с какими-то там побоями, с что-то там перерезаниями чего-то, ну, в общем, даже не хочу сейчас говорить, это, в общем, с каким-то таким вот насилием, иногда до смертоубийства. Поэтому народ вспыльчивый, жесткий, может быть, грубый в высказываниях, за словом в карман не полезет, поэтому, а у нас, как многие девочки такие воспитаны, вот я, например, я не могу так сильно, знаете, там это, трехэтажным матом ответить, я немножко по-другому была воспитана, и многие девочки так, вообще это женщинам не свойственно, это не нужно нам, вот, поэтому здесь нужно будет учиться договариваться, как переживать конфликтные ситуации. Просто в наших странах все равно мужчины так или иначе поспокойнее, а здесь в силу их менталитета народ горячий, кровь горячая, бурная, поэтому это такой нюанс, с которым приходится всем практически женщинам здесь сталкиваться. Как-то находить свой баланс, не то что подстраиваться, а научиться выстраивать отношения так, чтобы, потому что, знаете, как говорится, что вот турецкий мужчина это как ящик Пандоры, то есть у них терпение колоссальное, то есть терпит, но есть вот это последнее, просто вот это коплика, но там открывается такой ящик Пандоры, что-то неожиданное. Так вот, надо научиться жить так, чтобы этот ящик Пандоры, грубо говоря, не доводить человека до ручки. Ну и, в принципе, тут еще, знаете, зависит, все равно люди взрослеют, мудреют, поэтому смотрите, чтобы у вас мужчина был, так скажем так, человек, который стремится к осознанности, который точно так же заинтересован в гармоничных отношениях, как и вы. Потому что если он вот так вот вашими эмоциями вот так вот бросается, как американские горки вам устраивает, вот, и я знаю, что просто многие женщины действительно, они разводятся там через 10-15 лет, потому что они год терпят, 2, 5, 10 лет терпят эти американские горки, а потом просто сил у них нет, здоровье уже начинает. То есть, ну, как бы, знаете, как пружинка, она вот это вдавливается, а потом выстреливает, потому что не у всех хватает просто эмоциональных сил вытягивать эту их вспыльчивость, эту их эмоциональность и вот эту их манипулятивную эмоциональную, в общем, там, качель. Вот, потому что у них совершенно по-другому эмоции, проявления чувств работают. Вот, это, наверное, самый такой важный пункт, такой неприятный, тяжелый, но на него нужно обратить внимание, потому что вам может поначалу сказать, он вспыхнул, это он меня потому что так сильно любит. Нет, дело не в этом. Просто это его такой характер, его привычка реагировать на стрессовые ситуации, так на конфликтные, и вам нужно с этим или поработать, пообщаться, разобраться с ним, посмотреть, чтобы вы нашли какой-то способ, чтобы он вас не вгонял постоянно в эти эмоции, слезы, расстройства и так далее. Вот такой у нас получился сегодня, не посчитала сколько пунктов, но я думаю, что где-то 10. Вот, сегодня я даже, видите, вот не зря вот сегодня, видите, записала вот так вот после спорта, вот так вот села в красивом месте. То есть я вот сделала, опять же, это очень важно, то есть я научилась выстраивать свою жизнь здесь так, хотя Турция мне, знаете, вот она мне, вот именно люди, менталитет, мне не очень близки. То есть я что-то взяла от них позитивное, что-то мне не очень подходит. Но я в этой стране научилась жить так, чтобы мне было хорошо. Выбирать места, где мне красиво, где мне вкусно, где я буду чувствовать себя хорошо. То есть это очень важно, вот, потому что не все могут, правда, переехать в другую страну и стать частью другого общества. Кому-то это подходит, кому-то нет. Я, например, вот, конкретно здесь я не могу сказать, что я стала частью общества, но я нашла свое место в этой стране, и мне хорошо. Вот. И это касается точно так же и отношений. И в отношениях вам точно так же нужно будет найти свой баланс, чтобы и вам, и супругу было хорошо. Потому что очень важно, чтобы ваш мужчина тоже не страдал от разности ваших менталитетов, да? Чтобы вы оба были такие вин-вин, чтобы он тоже получал что-то beneficial в этих отношениях межнациональных. Потому что, поверьте, жить с иностранкой – это тоже очень тяжело. Женщина-иностранка – это очень тяжело, это очень сложно. Если вы спросите любого мужчину, у которого такая жена, да, это классно, у тебя красавица жена, она такая вся творческая, легкая, эмоциональная, другая, чем, может быть, там, турчанки, ну, и так далее, да, более теплая. То есть считается, что наши женщины не, там, больше как-то вот глубже как-то любят, да, то есть по-другому. Ну, вот как-то, не знаю, это все стереотипы, все же по-разному. Но поверьте, и мужчинам, туркам, хорошим таким,
мужьям, им действительно со своими женами иностранками тоже непросто. Вот, поэтому любите друг друга, друзья. Это такое видео в преддверии 8 марта, после Дня влюбленных. Я хотела записать, потому что на самом деле, какие бы ни были сложности, если два человека встретились, если они подходят друг к другу, да, то они обязательно должны быть вместе, любить друг друга. Ну, вот эти моменты, которые я вам сегодня рассказала, они, знаете, как подсказочки. Они просто помогут вам не, знаете, не падать, не разрушать вашу семью, а сохранять эти чувства. Потому что многие из моментов, которые я описала, они, знаете, как испытания для пар. И, конечно же, испытания, с одной стороны, укрепляют отношения, но с другой стороны, они, конечно, что-то у нас отбирают, определенный романтизм, какие-то легкость чувств. Поэтому, я надеюсь, эти вам советы были полезны. Мы сегодня с вами и со СПАД, Бодрум, мое любимое место. И вот сегодня я такая после спорта, после цигуна, знаете, такое вот расслабленное отношение. Надеюсь, оно вам такое вот состояние, надеюсь, оно вам передастся, потому что если вы собираетесь жить за границей, переезжать за иностранцем, то самое главное, что вам нужно будет научиться, это сохранять свой внутренний покой, внутренний мир, что бы ни происходило вокруг, какой бы мир вам ни казался здесь чужим, но вот это внутренний ваш покой, внутренняя такая любовь к себе, внутренний баланс, это очень важно. Это вообще в мире важно. Но когда ты живешь в другой стране, рядом у тебя другие люди, это, ну, это просто это залог твоего вообще выживания, я бы даже так сказала. Вот. Поэтому находите своих людей, выбирайте своих людей, узнавайте, прежде чем выйти замуж и решиться на такой важный шаг, как выйти замуж за границу, за иностранца, а особенно за турка. Ну все, с вами была Ева. Ева Реки, это канал Ева Реки Лайв. Подписывайтесь, оставляйте комментарии. И на этом канале будет очень много еще интересных познавательных видео на разные женские темы, и вообще эзотерические, и духовные. А самое главное, будет много классных путешествий. Вот. В марте новая поездка. Так что оставайтесь на канале. Пока. Вот это прекрасно уютное место, где сегодня я записывала вам видео. Сейчас вам покажу, где я нахожусь. Кстати говоря, из этого уголочка здесь я вот записывала видео новогоднее. Помните, прогноз? Новый год. Я вам сейчас хочу показать, где я нахожусь. У нас сегодня очень холодно, сильные ветра. У нас сегодня сильные ветра. Такие вот, ну, зато очень красиво и живописно. Вы посмотрите, какое красивое сегодня утро. Невероятная красота. И вы знаете, вот все-таки замужество и вообще приезд в другую страну, в принципе, ну, а, конечно, замужество открывает вообще вам другой мир, другую страну. То есть для людей, которые хотят узнавать другой мир, знакомиться с другой страной, это, конечно, у кого-то с детства прям сердце зовет, и ты знаешь. Вот я, например, знала всегда, что я выйду замуж за иностранца. У меня других вариантов не было, это всегда было ясно, что мне нужен какой-то очень такой же интернациональный человек, как я. Поэтому, в общем, я желаю всем стать счастливыми, как там сердечки показываются, и чтобы у вас было в сердце любовь. Пока!